Мы производили подсолнечное масло, делали его наливом, делали, продавали людям макуху для комбикормовых заводов. Люди забирали, многие рассказывали о том, что с нашей макухой курицы, не сушки, несли яйца намного больше даже зимой, чем если макуху эту не включать в рацион. Потом мы немножко поиграли с технологиями, добились определенных, я возил технологов, покупал оборудование оригинальное, черкас, фильтра интересные, вакуумные мы привозили. Мы получали Посолнечное масло, которое стали продавать, разливать бутылки, оно было на уровне, на сегодняшний день, можно сравнить с домашним королевским смак торговой марки. У нас же была еще пекарня, вот это все, что от нее осталось. Мы выпускали свои сорта хлеба, я привозил технологов с Кировограда, ночами здесь отлаживали технологии. За время работы развили где-то порядка 9 торговых точек по району. Кроме продуктов питания продавали свои продукции. Посолнечное масло, и хлеб, и кондитерские изделия которые тоже производили и торты, мы производили соус, который на сегодняшний день не знаю, с чем сравнить. Он делался по ГОСТу, это простая выпарка э, томатного сока, то есть, грубо говоря, в вакуум выпарных аппаратах это все производится, добавляются специи, это абсолютно натуральный продукт. Ну вот здесь, где осталась небольшая груза кирпича, есть фотографии старые. Здесь было построено хранилище на 100 тонн подсолнечного масла, которое позволяло работать с большими грузовыми машинами, отгружать его крупным оптом. Где оно заразилось? Я не знаю, это все продано. Или на металлолом, или в качестве бушного оборудования, но я так подозреваю, на металлолом. Это один из участков, с той стороны тоже есть, склада хранения готовой продукции консервного цеха. Был специальный лифт, когда я пришел сюда, понятно, все было разрушено. Мы сделали гидроизоляцию, докупили оборудование наверх, поменяли автоклавы. Для того, чтобы восстановили котельную, для того, чтобы подавать пары, можно было готовить ну, продукцию по ГОСТу. Здесь в основном хранился яблочный сок, томатный сок. стабиля стояли до самого потолка, до самого конца. Все это перерабатывалось и продавалось. видишь? На стене небольшой, там, порядка машин. Мм. Здесь была печка, которую немножечко электрическая старая, которая кушала много света из-за того, что все тепло уходило. Мы ее изнутри потом опладывали кирпичами, приглашали технологов и все-таки купили оборудование, купили расстойки ну, для нормальной подготовки, купили закваску, привозили сюда, замешивали интересные сорта хлеба, я же говорю, которые в принципе уникальные. Я многие вещи на рынке сегодня не вижу. Все эти плиты их не было здесь. Из этих плит делали просто склад. Их выкапывали ров устанавливали для того, чтобы потом перекрыть крышу к мельнице. И там было одно из площадей для того, чтобы заготавливать большие партии семечек. группа Розыцкий. Крупоцепс, смотрите,